Здравствуйте, вы смотрите новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Соединенные Штаты поддерживают решение президента Украины Петра Порошенко возобновить силовую операцию на востоке страны, заявила представитель Госдепартамента Мари Харф. По ее словам, Украина придерживалась мирного плана, однако сепаратисты перемирия не соблюдали. Штаты считают, что украинские военные демонстрируют сдержанность при проведении силовой операции. По словам Харф, госсекретарь США Джон Керри поддержал инициативы Петра Порошенко по наведению порядка, а также по децентрализации власти политическому диалогу и амнистии. В Донецкой области террористы обстреляли пункт пропуска Новоазовск на границе с Россией. в результате минометного обстрела погиб один военнослужащий. Еще четверо получили ранения. Террористы обстреляли и наряд, направлявшийся к пункту пропуска. Ранены четверо пограничника. В течение суток силы АТО нанесли значительные удары по группировкам террористов, уничтожив большое количество живой силы боевиков и военной техники. При этом среди силовиков АТО есть потери, сообщает спикер АТО Алексей Дмитрошковский. Один военнослужащий погиб, его убил снайпер-террорист. Еще 13 украинских военных были ранены в результате массированных обстрелов. Также боевикам удалось подбить украинский танк Т-64, грузовик «Урал» и уничтожить 4 пушки. В свою очередь, силы АТО нанесли массированные удары. Полностью уничтожен лагерь террористов и потери живой силы, по оперативной информации, исчисляются сотнями. Базовый гуманитарный коридор будет проходить в направлении Краматорск-Барвенково. Об этом говорится в сообщении пресс-службы МВД Украины. Сегодня-завтра министерство намерено обнародовать подробные маршруты и схемы гуманитарных коридоров для выхода мирных жителей из зоны проведения АТО. В разработке задействованы Кабмин, политики, Мининфраструктуры и Госслужба по чрезвычайным ситуациям. В среду в четверг будет объявлена официальные схемы и пути э, гуманитарного коридора, по которому э, смогут люди выходить, имея в виду, что будут получать какой-то э, уровень э, поддержки и сервиса, то есть где они смогут там выйти из э, зоны действий боев, э, там поспать, проконсультироваться у специалистов. Из-за возобновления боевых действий на Востоке из Луганска эвакуируют детей из областного детского дома. Около 80 малышей в возрасте до трех лет перевезут в один из санаториев под Луганском. Вместе с маленькими пациентами переедет лечебный и обслуживающий персонал. Более половины детей вследствие различных заболеваний прикованы к кровати. Некоторые находятся в очень тяжелом состоянии решение переезжать, потому что стало уже небезопасно. Мы боимся, что вдруг сюда попадет какой-то снаряд или осколок, и наши дети будут травмированы, не дай бог, что произойдет. Поэтому переехали в более безопасные места. Всех детей из учреждений, находящихся в горячих точках, уже эвакуировали. Речь идет о заведениях в Славянске, Краматорске и Лисичанске. Детей перевезли в Светогорск, Донецкой области и Киевскую область, отмечают в Минсоцполитике. В то же время требуется немедленная эвакуация детей из учреждений целого ряда населенных пунктов Донбасса. Всего в этом регионе работают 64 специальных заведений для детей. В них находится 1223 ребенка. Европейский Союз отложил на неделю рассмотрение вопроса о введении новых санкций в отношении России. В ЕС считают, что для полноценной оценки роли Москвы в украинском кризисе требуется дополнительное время. Кроме того, ситуация осложнилась в связи с возобновлением активных боевых действий в зоне конфликта. К оценке ситуации в Восточной Украине Комитет постоянных представителей Совета ЕС приступил вчера. Принимается ко вниманию выполнение Кремлем четырех требований, выдвинутых Евросоюзом, а именно создать механизм контроля над прекращением огня и начать переговоры по реализации мирного плана президента Украины. Боевики должны вернуть украинским властям три пункта пропуска на российско-украинской границе и освободить всех заложников. Ежегодная сессия парламентской ассамблеи ОБСЕ приняла резолюцию, в которой обвинил Россию в украинском кризисе. Парламентарии, собравшиеся в Баку, поддержали текст документа, в котором осуждается явное и грубое нарушение Российской Федерации суверенитета и территориальной целостности Украины. Резолюция выражает поддержку политической независимости, единства и территориальной целостности Украины. Кроме того, ОБСЕ отрицает правомочность мартовского референдума в Крыму. Ответственность банка за нарушение договора по депозиту – это один из вопросов, который планируют рассмотреть сегодня народные депутаты. Больше о работе Верховной Рады нам расскажет наш корреспондент Анна Каменева. Она на прямой связи со студией. Аня, доброе утро тебе. Какова повестка дня парламентариев? Здравствуй, Катя. Начну с того, что заседание парламента уже началось. Сегодня повестка дня депутатов очень бедная на важные законопроекты, касающиеся обороноспособности Украины и ситуации на востоке страны. Дело в том, что таких решений в повестке дня вообще нет. Вместо этого депутаты сегодня попытаются установить ответственность банкам, банков за невыполнение условий договора по депозиту. В частности, за его несвоевременный возврат. За каждый день задержки банк должен будет платить пеню в размере одного процента от суммы вложения этот вопрос рассмотрят в первом чтении кроме этого депутаты хотят ввести пеню и на задержку зарплаты стипендии пенсии или другой соцвыплаты штраф это полпроцента за каждый день такой задержки этот документ рассмотрят во втором чтении еще депутаты хотят ввести пошлины на ввоз иностранной книжной продукции кроме тех книг и брошюр которые будут на украинском языке в общем депутаты хотят сегодня рассмотреть 12 решений но тем временем хотелось бы отметить что под парламентом собрались матери жены и дети военнослужащих они требуют от верховной рады провести ротацию их их членов семьи поскольку их забирали мобилизировали на месяц а прошло уже три месяца два месяца а их не возвращают как нам сообщили в кулуарах верховной рады в частности народный депутат александр кузьмук план ротации уже готовится но когда он будет в внесен и доработан, пока не сообщается. Тем временем в куларах обсуждаются другу, дру, другие ротации, кадровые. Депутаты надеются, что уже сегодня президент Украины внесет предложение свои по кадровым назначениям руководителей силовых ведомств, чтобы завтра уже рассмотреть этот вопрос. Ну а тем временем заседание народных депутатов уже началось. О его результатах уже в следующих выпусках студия. Да, спасибо, Аня. Анна Каменева была с нами на связи из Верховной Рады. Сегодня депутаты рассмотрят в основном экономические вопросы. Ну а мы продолжаем выпуск. О результатах борьбы с коррупцией общество узнает уже в ближайшее время. Об этом заявил генеральный прокурор Виталий Ярема во время встречи с послом США в Украине Джеффри Пайтом. По его словам, Генеральная прокуратура поддерживает позицию Венецианской комиссии относительно содержания нового закона о прокуратуре. Однако Ярема отметил, что некоторые из поправок, которые были поданы к проекту закона, являются противоречивыми и могут помешать борьбе с коррупцией в Украине. Евростандарты в системе госуправления в Украине планируют ввести систему электронного документа оборота. Это поможет наладить эффективное взаимодействие государства и граждан. Большинство справок, документов и разрешений можно будет получить через интернет, без очереди перед кабинетами чиновников. Этапы внедрения проекта обсудили представители правительства Украины с европейскими коллегами. Детали знает Юлия Михайлова. Опытом внедрения безбумажных технологий в госадминистрировании поделились Эстония, Польша и Молдова. Такие системы позволяют чиновникам работать и общаться более эффективно с помощью интернета, а гражданам получать админуслуги от государства в режиме онлайн. Мы хотели бы поделиться своим опытом, чтобы Украина не повторяла тех ошибок, которые были допущены Польшей. В Эстонии большинство граждан имеет электронные цифровые подписи. С их помощью можно осуществить любой платеж, получить админуслугу от государства, справку или документ, вести свой бизнес и даже устроиться на работу, не отходя от своего компьютера или гаджета. Там безбумажные технологии уже работают на всех уровнях. От правительства до больниц, где медицинские карточки и рецепты электронные. Все для того, чтобы исключить очереди и коррупцию. Это выгодно и для госбюджета, ведь Эстония таким образом экономит порядка 2% ВВП. Технология упрощает жизнь и делает более эффективным ведение бизнеса. В Эстонии мы любим ходить в сауну, так как у нас холодная страна. Бизнесу удобно, если у вас есть новые идеи, и вы находитесь в сауне. Вы заходите в интернет и уже начинаете работать над своей идеей. Это проект переформатирования государственного сектора и, конечно, борьба с коррупцией. Когда наш премьер-министр спрашивает, как правительство решает вопрос борьбы с коррупцией, один из первых ответов – мы реализуем электронное управление. Для того, чтобы внедрить электронное правительство в Украине, потребуется несколько лет, признается глава Минрегиона Владимир Гроссман. Однако проводиться это будет поэтапно. Первые конкретные шаги уже сделаны. давно было принято решение урядом. Недавно правительство приняло решение о создании агентства электронного управления, которое призвано создать открытую и эффективную власть, создать электронные возможности, чтобы люди дистанционно могли пользоваться максимальным количеством услуг и документов, например, касательно своего имущества, регистрации бизнеса, оформления в детский сад. Регистрации до дитячого садочку. Конечная цель – меньше бумаг и бюрократии в правительстве Украины. Ведь чиновники из различных ведомств смогут эффективнее коммуницировать между собой. Перевод в онлайн множества разрешительных процессов упростит жизнь бизнесу и гражданам. А Украина сможет избавиться от советского наследия в виде очередей коррупции. Юлия Михайлова, Александр Банной, БТБ. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. Увидимся уже меньше, чем через час. Исполняющий обязанности министра обороны Михаил Коваль на заседании правительства представит проект указа президента, касающийся национальной безопасности и обороны Украины. Вызовы безопасности. Может ли Украина быть нейтральным государством? Тема пресс-конференции, на которой информационный центр СНБО отчитается о проведении антитеррористической операции. Сегодня состоится срочная встреча глав Мид Украины, Франции, Германии и России. С таким предложением выступил глава немецкой дипломатии Франк Вальтер Штайнмайер. В Страсбурге состоится первая пленарная сессия Европарламента. В Италии состоится перегрузка химического оружия из Сирии на борт американского судна «Кейпрей» для последующего уничтожения.